AliExpress – самая крупная площадка по продаже китайского барахла. На AliExpress вы без проблем купите как дорогие вещи, так и дешевые. Даже вещи, которые стоят дорого на AliExpress, всегда можно найти дешевле, чем в других местах. Доставка чаще всего бесплатна. Скорость доставки зависит от местоположения склада. Для Москвы могут доставить и в течение пары дней. Все продавцы готовы принять товар обратно, если он не подошел. AliExpress гарантирует выполнение сделки. Если покупка не пришла, то вам возместят деньги. В AliExpress предусмотрена система рейтингов. Любому продавцу можно оставить позитивный или негативный отзыв. Часто можно попросить продавца о скидке, иногда они даже соглашаются, особенно если это более дорогие вещи. Кроме того, можно выбрать множество способов оплаты. Kiwi, кредитные карты и даже Western Union. Можно воспользоваться кэшбэком и получить часть денег обратно. А потом купить еще что-нибудь полезного и нужного в хозяйстве. Помимо этого, система предоставляет сервис отслеживания посылок. Вы сможете в любой момент узнать, на каком этапе зависла ваша посылка. А если у вас плохо с иностранными языками, то есть версии на любых языках, в том числе на русском. Кроме того, всегда можно воспользоваться приложением для телефона. При покупке с приложения иногда бывают дополнительные скидки. А теперь, когда вы узнали, что такое AliExpress, перейдите по ссылке в описании и купите товар с большой скидкой.